Пошел, Мамка с Малолетка, блядь, гребаный. Здрасте. Привет. О чем беседуете? Что-что? Не слышно. Громко. О чем беседуете? Да так. А, а. О религии. О чем? О религии. А -а -а. Вот, а вы, рамки на, рамки. вот вы, например, верующий? Да. В Бога верите? Да. А как тогда э, так сложилось, что ваша страна нарушает заповеди Божьи? А вы это все поддерживаете? А, я извиняюсь, какая страна? Вы из России, я же вижу. Москва. Да, Ваша. Ваше государство, Российская Федерация. А, а вообще я это из города Север. Донецкая область. А, ну какая разница? Ты же поддерживаешь правильно эту сатанинскую страну, которая просто беспредел устроила в мире. Ты же его поддерживаешь? Все считаешь правильно, правильно? Нет, во-первых, просто парнянский жопа это называется. В жизни просто так ничего не бывает. Вот смотри, прилеты... Я, я не поддерживаю. Я не поддерживаю. Брат убийственную войну ни в коем случае. Э, вот смотри, ты понимаешь, ну, просто что. Язвь, я Да, да, да. Ты понимаешь, что вот прилет, например, вот этот <кх> два дня назад в Киевскую детскую больницу, он красноречиво говорит о том, кто на самом деле обстреливал в 2014 году в Донецкой области пляжи общественный транспорт и, и все цели, которые были обстрелены мирные цели. Ну, разве это непонятно, что вообще государство, которое априори может вот так хладнокровно обстреливать или направлено больницы, роддомы в Киеве Разве она не может эти же больницы в Харькове, да, там, в Херсоне. Сейчас Россия обстрелит Вы сомневаетесь, что на Донбассе точно так же Россия смог, смогла бы обстрелять ваши мирные цели? Ну, ну, я насколько помню, мы 8 лет себя обстреливали и убили. не, не, же, не а вы себя, не вы себя, не вы себя, а Россия! А, так, а, а... Разжигала а, не на так, а, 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 так что-то Донбасс России долбил. А кто? Украина что ли? По мир? Нет, подождите. Нет. Прилеты а, а, на, по на, мирным на, на, целям. На... Украина воевала с российскими и военными и плюс с этими террористами, которые коллаборанты, сепары, которые перешли на сторону оккупанта. Они а с Донбассом. А, извиняюсь, за выражение, а, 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 а ТЦКшники тоже э, там это, москалы. ТЦКшники сейчас блин, блин, а, с, с... ТЦК при чем? ТЦКшники, а, причем? Они что, нас бомбят, что ли? Или перешли на. Или призывают вас помер, Россию. Потому... Или призывают ума... Россию ума... сюда. Ума... Ума... А ну, что ты ЦКшники плохого делаешь? Ума... До последних мужиков вас собирают. Что собирают? Они порядок наводят. У нас военное положение, все должны а стать на учет. Вот и все. А с хрена ли военное положение, если вы не обвили. Не, а, война не объявлена, Зеленским. Не объявлена война с Зеленским. Значит, это что? Не война? А вы знаете то, что у вас президент нелегитимный? Знаю. А Советский Союз объявлял войну Германии? Советский Союз Германии? Да. А -а -а... Точно, точно не помню, но помню, как все это началось. Не объявлял. Значит, это тоже не война была. Да вышел. А как? По вашей логике, так а получается. А вы знаете, что такое война? Война это. Агрессия, агрессивные вот, вот эти действия это и есть война. Вы, определение войны, прочитайте. Что такое война? Это агрессивные действия вой... другого государства, которые э, оккупируют, бомбят. Это и есть война. Агрессивные действия другого ну, государства. Ну, с целью захвата территорий. Ну, девушек. ну, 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 ну во-первых, никто никого не оккупирует. Начнем с того, что вы сами хотели декоммунизацию. В смысле никто Правильно? никому не купил? А как Крым оказался в составе России? И да, и... А как он оказался в составе Украины? За законных, пришел, на законном блядь. основании Я Советский власть Союз так решил. Власть. Есть документ. Есть Референдум проходил или что? Есть Самый документ. Главный в Советском Союзе есть документ. Это и этот Крым в составе это Украины... Это народ, народ решил? Послушайте, Крым Это находился народ, в что? составе Украины не один год и не десять даже, а шестьдесят. С какого года? С пятьдесят четвертого. В каком году? С пятьдесят четвертого года. На, на, на референдум проходил. Я не знаю, проходил референдум, но был указ, Это э, указ... как вы говорите, вся указ, бодяга, указ, документ, тогда то есть, референдум у вас, в Советском Союзе. Судьбе... Декому... Де... А, а что же вы молчали тогда, происходит? россияне? Что вы молчали? То что, коммуни... году? То, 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 что построил Советский Союз, то, что присоединил Ленин и Сталин, мы декоммунизируем. Вместе как бы в смысле выкрали, Ленин и отмечествует... Сталин? А украинцы не жили в Советском Союзе? Советский Союз это союз из государств. Народы разные жили, в том числе и Украина. На нашей территории украинской что? Пришли кто-то другой и строил нам все или что? Или это украинцы жили и строили? Ты как себе это представляешь? А. У моя дед, моя бабушка, а. вот моя бабушка Давай. с дедом, Ста жили состав. в Донецке. А. Российский а, состав. Моя бабушка и дед жили ну давайте, в Донецке, да, жили да, да. в Донецке и работали. Там отец мой родился в Донецке. Причем тут вообще Россия? Наши украинцы на этой территории жили, строили, работали. А не Сталин? Сталин пришел, да, закачал рукава Сталин и построил нам за все на, все построил. А украинцы в это время на, лежали. <говорит> Да, э, э, Украина, Украина в, со, в состав России когда заходила? Какой России? Какой России в состав? Ну, Российской или... Федерации. Советского Союза мы не заходили в состав Российской Федерации. Никуда, не, не, никогда. Потому что это была окраина Российской Федерации. Была Южная. Слушай, часть, мы сейчас не, серенную, мы сейчас не говорим, западную, что было. Если ты хочешь говорить, что было, поговорим, что было. Ну давай определимся, то, что есть, то, что, а, что мы имеем. А, и то, что, что было за последние сто лет. А потому что, вы знаете, как бы. Э, э, нет, за последние тысячу лет, во-первых, начнем с этого. Нет, давайте решим, за последние сто лет. Крещение. Советский Союз существует с какого а, года? ребят, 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 вы, вы, веру профукали. вы извините, веру Лавру отдали О. Бендерам. Бендеры. Бендерам отдали. А что не а так? А кому? А кому? А Бендеры а это кому? кто такие? А кому? На, Подожди, на, Бендеры на, это кто на, такие? На, на. Кто такие Бендеры? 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 Кто это Бендеры? фашизм. Ээ, бендер... так ээ, начнем с того. А по национальности Бандеры кто? А? А я не знаю кто. Украинский. Скажи мне. Поляк. Ты же рассказываешь про, ба... про Бандеру. Поляк! С какого хрена он украинц? Поляк? Ну, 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 Поляк? Серьезно? Ну расскажи. Слушай, да я устала Расскажу. вам уже рассказывать. Если я уже три года скоро буду как рассказывать. И про Бандары. Ты же не будешь слушать все равно. Ты будешь слушать свой зомбоящик и будешь там да все похож, да, информацию да, да, черпать. А для у меня информация. А для, я, у меня для, хватает, для тебя не информация. Быть, ну, да, так шо, зачем тебе б... что-то говорить? Тебе, слушай, ты должен понимать одно. Сепаратизм на территории любого государства, в том числе и Российской Федерации, запрещен. Вот может себе представить, если бы в Белгороде, так как ты, вот, например, поддержали Украину, что бы сделал Путин с этими сепаратистами, как ты думаешь? Сколько бы они просуществовали в Белгороде, если бы Белгород провозгласил Белгородскую Республику и в этом была замешана украинская сторона? Сколько сепаратисты, которые перешли на сторону Украины, прожили бы, как ты думаешь? Да я не думаю, я знаю, мы уже прошли этот исторический сколько? момент. Сколько прожили бы сепаратисты, год. которые перешли бы на сторону Украины в Белгороде, например? Но мы, но если вы помните, мы их мочили в сортире. Ну так сколько бы они прожили? А почему ты решил, что они, Украина они, не имеет? Они, а, не столько воевать с террористами, ок, оккупантами, террористами и сепарами, Вы, согласно за конституции Украины запрещен сепаратизм. Вы на каком основании? А что это конституция? Территории а что а а это мы конституция нет, ну, вспомнили? А что это мы конституцию? Нет, подожди. А давайте-ка, тихо, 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 тихо. Сепаратизм тихо, тихо. запрещен. Украина на своей территории украины. законной. Ты Всё. это понимаешь Ах, или нет? Ладно, будь ласка. послухай. Конституция Украины первый раз, когда вы ее нарушили, это были произведены выборы в 2004 году, после Оранжевой революции, когда были три президентских выбора. В Конституции было написано два. В Конституции было написано изначально, когда при распаде Советского Союза, то, что Украина ⁇ нейтральное государство. Где это, это такое? Нейтральное? Ты, ты ничего не перепутал. Да. Где ты, такой написал? Давай, да, 100, мне, Давай нет, мне все, номер документа нет, и название. Не кричи. Конституции, что ты, ты лепишь? Как бы, да. Где а такой что, докум... документ, как называется, который подтверждает, а что, что, что это Украина это? нейтральное государство? А, что за документ? А вы откройте, погуглите. Что а, а, вы а, откройте, а вы откройте, погуглите, Да я открою, только что открываю. что должна искать? Что это конституция Украины. Конституция Без Украины. Безъядерный, безъядерный статус Украины, России. но не нейтральный. Безъядерный статус был такой документ, который а подтвердил Украину, где Украина Наша, вам ядерное оружие. Не вам, точнее, кто ты такой. Ты вообще даже сепар. Шо? России ей отдала Всё. Украина свое учтание нейтрального, нейтрального статуса. Да. Мы, мы что должны нейтральны? А почему мы должны быть нейтральны, а Россия не должна быть нейтральной? Кто такой я придумал? А потому что, а, а потому что Россия а, а, заключала такие договоренности про распаде Советского Союза в 1991 году вместе с Рейганом. Было заключено договоренность устная причем, изначально, а потом было и письменное, то, что НАТО не продвигается. Ребят, вы врагов себе э, в хату потусили, а мы думали, что на вас так смотреть будем, что ли? Вы, блядь, Врага. знаете, э, а э, э, Укра... У... Украина закончилась 2 мая в Одессе. Слушай, какая... Когда... А, 2 мая. А потом, а потом, 2 а потом, мая. А 9, а а, а а потом Россия, когда Россия закончилась? Марьин, Россия когда закончилась? А что, это... Когда а Россия что, закончилась? А там, Россий, а там Россий, в а Сити Россия а вы, В Крокус-Сити Россия закончилась? в 99-м году Россия закончилась? В Беслане Россия закончилась? В вам Россия закончилась, В Нордосте Россия закончилась. Нет, она то. Девяносто девятом году. Это Когда дома подрывала ФСБ? И у нас, ФСБ. у нас туда, у нас. ФСБ? Кто? ФСБ? А кто? А ну скажи, кто подрывал дома в девяносто девятом году? Кто подрывал дома в девяносто девятом году? Нет, тогда не удивляйтесь, что вы сами себя бомбили. Вот ну, удивляйтесь. так кто подрывал в 1999 году, Доббас? Во, у вас 8 лет, блядь, Донбасс долбил сам себя. Ну докажите. А мне, блядь, докажите, что мы. Донбасс. Это Донбасс. ваша только пиздеж. А вы еще никто Донбасс. не доказывает. Докажите, что это мы Донбасс. сами себя бомбим, Донбасс бомбили. Нет таких доказательств. Наоборот, есть доказательства, что это Россия все делает. Ну что, мы... доказательства мы... Будем есть? Это... Вот доказательства вот все против вас. Да. Слушай, ты хоть бы мозги свои почил, говори наконец. Сансы на, да на ты Россию, за что, хрена, ты орешь? Раз... Да, да. ты, ты заебал, блядь, уже меня. Вот Не, не хочу, блядь, да. Потому, Чё да. ты орешь? Да,